Для чего тебе это? Зачем ты все это делаешь? Сколько ты на этом зарабатываешь? Все эти вопросы звучали 15 лет назад, когда я создавала фонд ⁇ Мама плюс я ⁇ Звучат они и теперь. Я родилась в семье, где мои родители не могли себе позволить купить мне дорогие игрушки или одежду, но они дали мне гораздо больше. Мой папа с самого детства прививал во мне черты, которыми я руководствуюсь по сей день. Они дали мне ценности. Ценности высокого порядка которые и есть богатством. Им я и делюсь с миром. С самого рождения в квартире моих родителей в Приднепровске было много животных. Когда я шла домой из сада или школы и по дороге видела брошенных щенков или котят, то забирала их домой. Так у нас появлялись ежики, хомяки, попугаи. Со временем милосердие к животным сменилось милосердием к детям. В 12 лет я стала волонтером Приднепровского дома малютки. Я нянчила детей, кормила их, одевала, мыла, укачивала и укладывала спать. И все для того, чтобы им было не так одиноко, не так горько от того, что их бросили собственные родители. У меня не было младших братьев и сестер, но с теми крохами я справлялась на отлично. Это был порыв моего сердца и души. Еще там, в доме малютки, я услышала фразу «Не бери их на руки, не то привыкнут к ласке». И от этих слов я вздрагиваю до сих пор. Я заметила, что дети брошенки в больницах сидят, скрестив руки на груди или лежат. Они покачиваются, будто бы убаюкивая самих себя, успокаивая. Это, это правда страшно. О тяжелой судьбе таких детей знала не понаслышке. Моя мама сирота и все детство провела в детском доме. Ей был год, когда во время войны Родителей мамы отправили в Германию, а ее маленькой должны были сжечь фашисты. Но мою маму спасли солдаты, а родители только через 15 лет узнали, что она жива. Так и росла в детском доме. Выживала и, слава богу, выжила. Только улыбаться не умеет совсем. Не улыбается мама, даже на фото. Она окружена заботой и любовью, но до сих пор не может разрешить себе улыбаться. В 12 я волонтер, а уже с 15 лет работаю. Иногда работала на шести разных работах. Чтобы прокормить себя, родителей и иметь возможность поделиться с теми, кому это нужно. В 16 я студентка театрального колледжа. Учреждение, в которое в то время без денег поступить было практически нереально. Я с детства знаю, что такое труд и сколько нужно работать, чтобы чего-то добиться помню, как в студенческие годы я вечером возвращалась домой с учебы и работы. Я бежала на маршрутку, заскочила в ларек купить булочку и лимонад. Рядом гуляли дети беспризорники. Денег тогда у меня было немного, но булочку и напиток я купила и им. Отдала и побежала по своим делам. А парнишка лет так 17 увязался за мной. Мол, благотворительность удел тетеник в дорогих машинах, мехах и увешанных бриллиантами. А я вот студентка с подработками и маленькой стипендией. До параметров благотворителей явно не дотягиваю. Тогда я подумала, для того, чтобы помогать другим, не обязательно быть богатой кошельком. Можно просто не пройти мимо. Ты можешь купить простую булочку, а оказывается, спасешь жизнь. А дальше я училась, работала, встретила своего мужа и стала мамой но благотворительность всегда шла по моей жизни красной нитью. А нелегкий для моей семьи 2005 год и стал той отправной точкой к созданию фонда. Моя старшая дочь Николетта после рождения попала в реанимацию. Каждый день я ходила туда к моей доченьке, а рядом лежали малыши, к которым так никто и не пришел. Это были брошенные новорожденные. У моего ребенка была поддержка любящей семьи, а тех круг самого рождения предали самые близкие люди, родители. Тогда я пообещала себе, а что бы то ни стало, подарить этим детям веру в себя, в людей, в мир. Через два года родился фонд Мама плюс я. Первые фестивали давались сложно. 15 лет назад о благотворительности мало кто слышал о том, что бизнес может делиться с теми, кто нуждается тоже. Однако нашлись те, кому так же, как и мне, было не все равно. Атланты, которые удержали на себе маленький мир фестиваля "Мама плюс я" и поверили в фонд. А дети сироты, благодаря этому, поверили в себя. Раз в год мы с командой устраивали масштабный праздник для сирот, воспитанников школ, интернатов и детдомов в Петровщины. Мы хотели зажечь в их глазах огонь и показать, что мир добр к ним, и они могут выбрать ту счастливую жизнь, которую сами захотят. За 15 лет фестиваля мы провели тысячи концертов, мастер-классов, спортивных соревнований и турниров. Мы охватили более 55 тысяч детей, раскрыли таланты 16 тысячам детей и помогли усыновить 253. Приемные семьи и ДДСТ мы создали для 500 семей. В 2008 я создала телевизионный социальный проект Поговори обо мне, этому ребенку нужна семья, в котором мы показывали детей-сирот и рассказывали их истории. Этот проект соединил десятки детей с их усыновителями, подарив им любящую семью. А дальше мы начали расширять географию помощи. Приходили запросы, и мы не могли оставить детей одних. Запорожье, Кропивницкий и уже в 2019-м Киев. К фестивалям начали добавляться и социальные акции, к новогодним и пасхальным праздникам, а также воплощая мечты детей, выпускной сироты, солнышки, кэшбоксы и наставничество. 2020 год стал для фонда еще одним шагом. Мы стали профессиональнее. Мы стали решать проблемы сирот комплексно. У нас появилась мечта, чтобы все дети жили в счастливых семьях. Так создали проекты «Здоровье и инвестиции в будущее» с несколькими направлениями. Акции «Корзина выпускника», «День рождения ребенка-сироты» мы стали первыми, начав говорить о тех проблемах, о которых все молчат. Так появились проекты «Логопедические и сенсорные кабинеты», «Комнаты счастья». В нашей программе поговоря обо мне, этому ребенку нужна семья» мы стали рассказывать о сиротах, чем они живут, как строится их жизнь и как они, несмотря на все трудности, становятся чемпионами. Мы создаем просветительские проекты на повышение уровня культуры благотворительности. Без чего я не представляю себя, без помощи другим. Я не могу пройти мимо брошенных котят и щенков, мимо новорожденных в роддомах, малышей в приютах больниц, где дети сидят одни в палатах, и у них нет ни игрушек, ни раскрасок и поддержки. Я не знаю, почему мир так жесток к ним, но я в себе чувствую силу это изменить. В фонде «Мама плюс я» мы комплексно подходим к решению проблем сиротства. Мы помогаем в разных направлениях от покупки оборудования, игрушек, развивашек до сбора средств на лечение и просветительской работы, социальных акциях и разговорах о культуре благотворительности. Суть всегда одна. Ребенок должен быть счастлив. И прийти к этому мы можем только объединившись в команду. Мы рады каждому, кто готов к нам присоединиться. Нам всегда нужны специалисты разных сфер, умельцы, меценаты, волонтеры и деньги. Да, некоторые вопросы одной заботой не решишь. Я инвестирую, помогаю и дарю шанс детям-сиротам сегодня, чтобы в будущем моя страна была счастливой и успешной. Моя мечта и цель – подарить каждому ребенку любящую и счастливую семью. Для чего тебе это? Зачем ты все это делаешь? Думаю, сегодня я ответила на все вопросы. А вы? Почему вы этого еще не делаете?